Вкусно во всем. Это знаменитейшее блюдо китайской кухни родилось в китайских кварталах далеко от исторической родины, как предполагают на западном побережье Америки. Курица с ананасом в кисло-сладком соусе а иногда это не курица, а свинина наследует традиции кантонской кухни самой любимой среди европейцев. Это первая из китайских кухонь, с которой они познакомились. Но при этом это блюдо использует соус, который возник гораздо позже, благодаря появлению кетчупа мы приготовим и блюдо и сам соус, который конечно можно купить, но совершенно просто приготовить самому. Для него нужны простые ингредиенты. Кетчуп, уксус и сахар. А тушить в этом соусе мы будем курочку, филе, грудка лучше всего, овощи, перец, лук и чеснок, ананас лучше всего использовать консервированный, обязательно в сиропе. Еще будет нужен крахмал, соевый соус и шаосинское вино. Вино, кстати, не обязательно, но с ним будет совсем по-кантонски. И растительное масло для жарки. Особенно много его нужно будет для фритюра. По ходу рецепта мы детальнее разберем, что можно убрать, а что наоборот добавить. И начнем с обработки мяса. Нарезки его небольшими кубиками. Это очень характерно для кантонской кухни, непродолжительное маринование мяса перед тепловой обработкой. И очень понравилось европейцам. В Китае нет понятия «китайская кухня». Есть кухни различных регионов, которые зачастую кардинально отличаются друг от друга. Нарезанное мясо мы зальем половиной соевого соуса и шаосинским рисовым кулинарным вином. Его присутствие делает это блюдо китайским, за границей Китая его могут даже не добавлять. Оно своеобразно ароматное и имеющее ни на что не похожий вкус, который лишь с натяжкой можно назвать винным. В маринад могут добавлять устричный соус вместо или с шаосинским. Возможно добавка чайной ложки смеси 5 специй. Мы упростим это, как в чайнотауне где-нибудь в Лос-Анджелесе. И отставим в сторону пока. Подготовим овощи. Лук разрежем на четвертушки, а затем каждую четвертушку разберем на чешуйки. Это важная особенность, в основном кухонь восточного побережья Китая. Так нарезать лук. Он сохраняет хрустящесть, при этом насыщая и насыщает вкусами. Чеснок просто выдавим через пресс. По какой-то причине в этом блюде он без своего обычного китайского спутника имбиря. Острый перец очистим от семечек и перегородок. Именно они самые острые в этом овоще. Убирая их, вы лишаете острый перец, можно сказать, половины остроты. И нарежем полосками. а сладкий перец нарежем кубиками, чтобы можно было отличить в блюде от острова. Вдруг кому-то не нравится острое. При этом сам острый перец свою остроту блюду практически не передаст. Соус не успеет стать острым. У каждого продукта сохранится свой вкус. Это важная особенность для большинства рецептов Китая. Объединять, сохраняя особенность. Банку ананасов вскроем, но не до конца, чтобы слить сироп. Так проще и быстрее. А сам ананас нарежем кусочками, я довольно крупными, чтобы не только вкус, но и форма у каждого продукта была своя. И наслаждаясь едой, вы могли выбирать, какой именно кусочек взять сейчас. Перейдем к созданию соуса. Он очень прост: сахар, кетчуп и уксус смешать до однородной массы. Этот соус довольно часто продают готовым и не только в Китае. Особенно часто он известен с добавкой перца чили и называется sweet чили, сладкий чили. Да, это разновидность кисло-сладкого соуса, только острая вариация, более сладкая. Вот, к примеру, такой. Им тоже можно заменить кисло-сладкий соус, убрав свежий перец чили, хотя будет несколько острее, смотря какой остроты у вас этот свид чили. Пока мы все это делали, прошло минут 10-20. Как раз мясо промариновалось. Необходимо запанировать его в крахмале. Лучше всего это сделать в пакете. Засыпали крахмал. Положили сколько необходимо кусочков. Потрясли. И они все равномерно покрылись панировкой. и партиями будем жарить во фритюре. Температура жарки, огонь чуть ниже среднего. Жарить пока кусочки станут с твердой корочкой. Вы поймете это, постукивая по ним шумовкой. Или чем вы их будете помешивать жарить. Это примерно 2-3 минуты. Подготовка закончена, обжарили все кусочки и основная жарка. В воке на огне чуть выше среднего разогреваем масло. Добавляем чеснок и лук. Одну-две минуты до появления запаха жарим. Запаха жареного лука и чеснока. Зажаривать не нужно. Добавляем перец. Острый и сладкий. И приготовленный соус. Не весь. Оставим около трети для регулировки вкуса. И оставшийся маринад добавляем. Плюс оставшийся соевый соус. Жарить будем, помешивая 1-2 минуты. Иногда добавляют еще в устерширский соус 1-2 ложечки. После этого добавляем кусочки мяса, ананас, перемешиваем. Добавляем 2 трети сиропа ананасного сока, также оставляя треть для регулировки. Перемешаем и будем тушить минут 10. Собственно, на этом приготовление закончено. Сразу после готовки блюдо подают горячим. За счет крахмальной панировки соус стал густым, тягучим и лаковым. Если вам хотелось добавить того или иного вкуса, добавьте за минуту-две до конца один из соусов. Кисло-сладкий, соевый или сироп ананаса. Тушение было недолгим, все овощи отдали немного вкуса соусу, сладковатому, немного кисленькому, немного солоноватому но овощи при этом остались сочными и хрустящими. А мясо за счет корочки все еще хрустящее, при этом прекрасно приготовлено. Союз вкусов, при этом все продукты не потеряли свои. Выбирая кусочки, вы сами будете создавать для себя каждый раз новое, но всегда приятное ощущение. Мань маньши или наслаждайтесь медленно. С нами вместе. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы.